запустил мопед, вот, но слышно стук вон оттуда. Вот отсюда посторонний звук. Подозрение на поршень, будем разбирать, смотреть. Ну, снова продолжаем ремонт этой чудо-техники. Вот, запустился, но слышен какой-то стук. Вот. На поршне были вроде как не критичные повреждения. Вот, но все указывает, что все-таки это поршень. Поэтому будем разбирать. Я хочу попробовать, как сейчас двигатель стоит, только снять верхнюю часть него попробую. Самому интересно, получится это или нет, потому что снимать вообще никак неохота. Придумал я другой вариант действий, поэтому хуйней заниматься не придется. Все-таки продумали чуть-чуть схему. Снимем вот этот треугольник, и она вылезет по логике. Вот. Получается, что у нас получается? Снял я клапанную крышку, открутил вот это вот фланец треугольный. Масло тут есть. То есть все смазывается, все работает, все прекрасно должно быть. Ну и сейчас поедем дальше. Держите. Так, надо еще сразу выставить, чтобы поршень был в верхней зоне. У меня это очень сложно, потому что у меня не откручивается крышка. Вот, поэтому сейчас я пойду попробую купить вот это вот штукенция.